Я однажды проснусь счастливой. За окном будет дождь, и не важно. Ведь я буду любить и любима всеми теми, кто для меня важен. Я однажды проснусь в своем доме. Я с утра не всегда так красива. Никуда не спеша сварю кофе и сяду с котом у камина. И однажды пойму, что не зря все. И разлука, и слезы, и время. Я однажды проснусь счастливой. Не где-либо, а дома и с теми,